да, помню. Для меня дрон — это... Ну, у меня появилось понимание, что я, типа, нахожусь далеко, и не обязательно идти там с автоматом и кого-то, типа, убивать, стрелять. Хотя, ну, типа, опыт такой был. Но дрон — это совсем-совсем другое. Ты сидишь где-то далеко, как компьютерная игра. Ты летишь, убиваешь, скидываешь. Вроде бы, как бы и ты сочувствуешь там как кому-то, кто там снизу да, под тобой бегает. Но ну, для тебя это как раз Но со временем, вот скажу, вот недавно была такая мысля, что я скидывал на пидора бомбу. Это как раз было на Пасху я задумался над тем, что типа, что я вообще делаю. Не знаю, как этот синдром называется, когда ты типа условно там много кого, ну короче, нормальное количество людей убиваешь. Когда там группа за группой идет, группа за группой идет, ты ее там разматываешь, по посадке разматываешь. А вот именно на этом пидоре, не знаю, по какой он по счету, просто я задумался такой, а нахуя я это делаю? Но потом все равно там через время я вот эта, мысля уходит и я понимаю, что надо и